Автор Галина Захарова. Яндекс.Дзен. Живые страницы. Читает Татьяна Орлова. Таня уехала из деревни в город и поступила в институт. После деревенской школы учиться было сложно. Но она целыми днями сидела за учебниками, чтобы хорошо сдать сессию и не остаться без стипендии. Мама могла помочь ей только продуктами. А когда начала работать, стала сама помогать, посылала маме деньги. Каждый свой отпуск она проводила в деревне. О море, конечно, мечтала, но всем говорила, что в деревне такой воздух, лес и речка, что никакого юга не надо. «Танечка, а когда замуж выйдешь? Неужели не нравится никто? Не дождусь, видать, я внуков», — вздыхала мама. «Не переживай, мам, выйду», — отмахивалась Таня, но разговоры про замужество ей порядком надоели. Каждый в деревне непременно спрашивал в первую очередь о замужестве. Парни у Татьяны были, и любовь была, но замуж так никто и не позвал. Работала она в редакции газеты. Рабочий день подошел к концу, а за окном бушевал ливень. Вроде стал стихать. Татьяна накинула плащ, приготовила зонтик и поспешила на улицу. Но когда вышла, дождь припустил с новой силой. Она стояла под навесом над входом в здание, глядя, как мимо проносятся машины, разбрызгивая по сторонам лужи. Тяжелые капли разбивались о мокрый асфальт, брызги долетали до ног Татьяны. Она зябко ежилась и прижималась к стене здания. Внедорожник притормозил перед большой лужей, чтобы не обрызгать ее. Потом и вовсе остановился. «Девушка, садитесь в машину. Даже если ливень закончится, на дорогах сплошное море. Вплавь придется добираться до дома», — крикнул молодой мужчина через открытое боковое окно. И Татьяна села в машину. Через полгода ее спаситель сделал ей предложение. Не то чтобы она влюбилась, потеряла голову, но замуж выходить пора, а с Борисом спокойно и надежно. Жить они стали с его мамой в большой квартире в центре города. Маме Татьяна сразу не понравилась. «Не надейтесь, милочка, что заполучите нашу квартиру. Не пройдет у вас этот номер», — сразу предупредила она. «Неприлично в халате ходить целый день. В нем можно лишь до ванной дойти. А если кто-то придет, переоденьтесь немедленно», — командовала свекровь. И Татьяна переодевалась. Убирать квартиру, готовить еду в нарядных платьях непрактично и неудобно. Сама Ольга Игоревна одевалась, как на светский прием. В общем, с мамой мужа они не ужились. Однажды Татьяна слышала, как мать уговаривала сына развестись, пока детей нет. Татьяна, плача, сказала Борису, что мама права, им лучше расстаться. Стала собирать свои вещи. Борис никуда ее не отпустил. На следующий день снял квартиру, и они с Татьяной съехали от мамы. Жизнь наладилась. Может, мама продолжала капать Борису на мозги, но по телефону к ним не приходила. А Борис ничего не рассказывал жене. Они планировали со временем купить свою собственную квартиру, откладывали деньги с каждой зарплаты. Однажды в воскресенье они поехали на озеро с друзьями. Рыбалка, шашлыки. Возвращались уже в темноте. На трассе машина друзей оторвалась от них, оставив Бориса с Татьяной далеко позади. Борис прибавил газу, чтобы догнать. Таня даже не поняла, что произошло. Навстречу им вдруг вылетел внедорожник.
Водитель не справился с управлением или заснул за рулем. Столкновения избежать не удалось. Борис погиб на месте, а Татьяна получила множественные травмы и переломы. Через 4 месяца ее выписали из больницы. Бледная, ослабленная, прихрамывая, она добралась до съемной квартиры, но там жила уже другая семья. Ей вернули небольшую сумку с вещами. Вещи Бориса забрала свекровь. Она и отказалась от квартиры. Татьяна пошла к матери Бориса. Та дверь открыла, но в квартиру не впустила. Так и разговаривали через порог. «Ольга Игоревна, можно я поживу у вас, пока не сниму квартиру?» «Еще чего! Из-за тебя погиб мой Боренька, а ты даже на похороны не пришла. Уходи!» Свекровь захлопнула перед Татьяной дверь. «Ольга Игоревна, я не виновата в смерти Бориса. Я же в больнице лежала, не могла прийти!» Кричала и стучала в закрытую дверь Татьяна. «Уходи, а не то я полицию вызову!» Пригрозила свекровь из-за двери, и Татьяна сдалась. Просить половину денег из тех, что они с Борисом копили на квартиру, Татьяна даже не стала пытаться. Она вышла на улицу. Но куда идти? Друзей у нее нет. Те, с кем они ездили на озеро в тот злополучный день, были друзьями Бориса. Неизвестно, что им наплела про нее свекровь. В чем была, в том и поехала к матери в деревню. Только там ждала ее новая беда. Мама 2 месяца назад умерла, пока Таня лежала в больнице. Телефон во время аварии разбился, до нее не смогли дозвониться. В доме все выглядело так, словно мама вышла и сейчас вернется, всплеснет руками и примется хлопотать у печки. На глаза Татьяны навернулись слезы. «Мамочка, как же так? Ты так мне нужна сейчас!» Татьяна присела на кровать, сняла со спинки мамину кофту и уткнулась в нее. Запах не успел еще выветриться. Татьяна разрыдалась. Потом незаметно задремала, обнимая мамину кофту. Сквозь сон она услышала стук в дверь. «Мама вернулась!» — воскликнула она радостно, но услышала из-за двери голос Бориса. «Тань, открой! Это я, Борис! Тань!» Она вскочила и распахнула дверь. На пороге стоял Борис с окровавленным лицом. Татьяна проснулась от своего собственного крика. Сердце бешено стучало в груди, того и гляди вырвется наружу. Воздуха не хватало. В дверь и в самом деле стучали. Татьяна замерла. «Сон продолжается? Я все еще сплю?» – испуганно подумала она. «Эй, с вами все в порядке?» – раздался незнакомый мужской голос за дверью. Стук повторился. Таня встала с кровати, открыла дверь и сразу отошла назад. На пороге стоял высокий бородатый мужчина. Взгляд пронзительный, настороженный. «Вы кто?» – спросил он. «Что вы здесь делаете?» Я приехала к маме». Татьяна еще не отошла ото сна. Тяжело дышала, будто за ней гнались. «Я не вор, это мой дом», — сказала она более уверенно. «А, у вас все в порядке? Я стучал, а вы не открывали». Я заснула с дороги. Татьяна сделала глубокий вдох, стараясь успокоиться. «Вас не было на похоронах матери. Вам звонили, но вы не ответили». «Я в больнице лежала. Мы с мужем попали в аварию. Он погиб». «Простите». Взгляд бородача смягчился.
Я здесь вроде сторожа и охраны. Полиция далеко, а люди уезжают, оставляют свои дома. Сбивчиво объяснил он и сделал 2 шага назад. Я от вас через 2 дома живу, если что. Василий? Спросила Татьяна, хотя мужчина никак не мог им быть в силу возраста. Да и погиб ее друг детства. Мама же говорила. Мама. На глазах Татьяны снова навернулись слезы. Нет, я Роман. Мы с Василием служили вместе. Он спас мне жизнь, а сам погиб. Ладно, я пойду. Василий был гораздо ниже ростом. Как я могла спутать, спросить такую глупость? Он был военным, я его 1000 лет не видела. Татьяна прикрыла дверь и вернулась в дом. Она осмотрелась, взяла пустые ведра и пошла на колонку. Нужно согреть чай, умыться. На следующий день к ней пришел дед Семен. Никак Татьяна вернулась. Нюрка моя говорила, а я не поверил. Одна, али с мужем. Сказывали, ты за богатого замуж вышла. Что ж ты не приехала на похороны матери? Таня рассказала. Эва как? Дед почесал затылок. И богатые, значит, умирают. Жизнь деньгами не купишь, изрек он философски. Не был он богатым, с чего вы взяли? Так мать твоя говорила, квартира, машина. Для нее все, кто в городе живет, богатые, согласилась Татьяна. И правильно, что приехала. Душу лечить лучше дома. Тут тишина, воздух, а в городе шум, пыль и эти, как их? Дед снова почесал затылок. Мошенники. Ничего, ты красивая. С машиной да с квартирой не пропадешь. Быстро жених сыщется. Разговор принимал неприятный оборот. А вы что, посвататься ко мне решили? У вас Нюра есть, пошутила Татьяна, чтобы отвлечь деда. Я, может, гарем хочу. А что? Я еще ого-го. Татьяна рассмеялась. «Веселитесь!» – раздался голос из-за спины деда. Он сразу съежился, заморгал глазами. «Языком все чешешь? А ты чего его привечаешь? Приехала мужиков наших с панталыку сбивать. Пошли домой!» И Нюра увела деда. На следующий день Татьяна пошла в магазин. 3 женщины поглядывали на нее, перешептывались. 2 она знала. Когда до нее дошла очередь, Татьяна попросила хлеб и батон. «А нет хлеба!» – сказала продавец Люба, полная, сильно накрашенная женщина лет 40. «Но вон же лежит!» – Татьяна указала на полки за спиной Любы. «Это я для своих оставила!» Нагло усмехнулась Люба. «Вы не помните меня? Я Татьяна». «Здравствуйте! Что тут у вас?» В магазин вошел Роман, вчерашний бородач. Люба сразу оживилась и заулыбалась, строя ему глазки с ярко-синими тенями на веках. Женщины в стороне притихли. «Да вот, хлеб мне не дают. Говорят, что его нет», – пожаловалась Татьяна, не спуская глаз с Любы. Роман тоже посмотрел на нее. «Хлеба мало, своим не хватает. Приезжают тут всякие», – без тени стыда сказала Люба. «Дай мне батон». «Нет, лучше 2 батона и 2 хлеба». «Еще что-нибудь надо?» Роман обернулся к Татьяне. Она отрицательно покачала головой. «И масло подсолнечного бутылку». Роман полез в карман за деньгами. Расплатившись, он отдал 1 батон и буханку хлеба Татьяне. «Нехорошо, Люба, она же местная, просто не жила долго здесь», – пристыдил Роман продавщицу.
«А ты не командуй здесь, защитник нашелся!» Недовольно произнесла Люба, зло посмотрев на Романа. «Защитник не защитник, а обижать никого не дам», — строго ответил ей Роман. Они вместе вышли из магазина. «Спасибо», — поблагодарила его Татьяна и протянула деньги за хлеб. «Уберите, обижусь. Что вас привело сюда из города?» — спросил он устало. Татьяна коротко рассказала. «Понятно. Я здесь тоже на птичьих правах. Когда комиссовали из армии, вернулись с женой и дочкой домой. Зарабатывать я стал меньше, и жена нашла себе другого. Оставил ей квартиру и приехал к матери Василия. Я обязан ему жизнью. Думал, помогу, чем могу, и уеду. А она предложила пожить у нее. Я остался, а год назад она умерла. Родных у нее никого нет. Молодежь приезжая меня побаивается, не хулиганит. Сильный мужик в деревне не помешает. Зимой особенно, когда молодые уезжают в город, а здесь одни старики остаются. Я и охрана, и помощник, и строитель в одном лице. Они уже давно стояли перед Татьяниным домом. «Спасибо», — поблагодарила она еще раз и ушла домой. Через неделю Татьяна засобиралась домой. «Уезжаете?» — спросил Роман. «Да, пора на работу выходить. Нужно еще квартиру снять». «Ну вот, снова я со стариками останусь. А дом как же? Или вы продавать его будете?» «Не знаю, не думала еще об этом. А вы купить хотите?» «Нет, просто спросил. Денег у меня таких нет. Вы ведь приедете?» Роман посмотрел на нее с надеждой. «Да, осенью. Урожай нужно собрать. Хотя, что я с ним буду делать?» Вздохнула Татьяна. «Как что? Часть себе оставите, остальное продать. Хотите, помогу?» «Хочу. Я не уверена, что справлюсь». Татьяна оставила Роману номер своего телефона и уехала. Роман не звонил. Татьяна порывалась позвонить ему сама несколько раз, но подумала, что это будет выглядеть навязчиво, словно проверяет его, боится за свой урожай. Может, он давно и думать о ней забыл. Прошло около 4 месяцев. Наступила осень. С деревьев облетели листья. Дожди сменились мокрым снегом. Съездить в деревню Татьяна так и не собралась. Она работала за компьютером, когда ей позвонил охранник и сказал, что ее внизу ждут. Татьяна выскочила из лифта и сразу увидела высокого мужчину. Он ждал ее у турникета, широко улыбаясь. «Вы ко мне?» – спросила она, подойдя к нему. «Да. Вы не узнаете меня? Я Роман. Деревня. Не помните?» Татьяна ахнула. «Роман? А где же ваша борода?» – сказала она первое, что пришло в голову. Красивый, хорошо одетый, ничего общего с тем бородачом из деревни. Она так живо вспомнила, как они познакомились, когда ей приснился тот страшный сон, что по коже пробежали мурашки. Татьяна поежилась. Входная дверь то и дело открывалась. Люди входили и выходили из редакции, впуская в здание холодный воздух. «Во сколько вы заканчиваете работу?» – спросил Роман. «Через час», – удивленно и радостно ответила Татьяна. Он ей нравился еще там, в деревне. Но Роман вел себя сдержанно, о своем отношении к ней не заговаривал. «Я буду ждать вас здесь через час. Тогда и поговорим. Идите, а то замерзнете».
Татьяна еле доработала этот час. Она не ожидала, что он вот так снова появится в ее жизни. И страшно, и любопытно, и радостно. Одна из первых она ушла с работы. Спустилась на лифте в холл, но Романа там не оказалось. Татьяна испытала разочарование, обиду, растерянность. Он уехал, не дождался ее. Татьяна поправила на шее шарф, вышла на улицу и остановилась. Из дверей выходили сотрудники, прощались с ней, а она все высматривала Романа. Татьяна даже не поняла, откуда он появился, преградив ей дорогу. «Вы?» – радостно воскликнула она. «Я же обещал ждать. Пойдемте, я отвезу вас домой». Роман подвел ее к машине. «Это служебная», – сказал он, поймав ее удивленный взгляд. «Когда вы уехали, я подумал, что мне тоже пора уезжать. Не век же пользоваться чужой добротой. Пора перестать прятаться от жизни». Подал на развод и на размен квартиры. Ее ведь мне дали. Жена, конечно, сопротивлялась. Хотел сразу прямо к вам зайти, как приехал. Но потом подумал, что нужно сначала решить свои проблемы. Теперь у меня своя квартира, хоть и маленькая. Друг помог с работой. Я теперь начальник охраны в одной компании. Драться умею, людьми командовать тоже. Любым оружием владею. Больше терпеть не мог и пришел к вам. «А как вы меня нашли?» «Вы же сами говорили, где работаете. У меня хорошая память. Вычислить вашу фамилию не стоило труда. А найти адрес редакции еще проще. Да, урожай я собрал. Что-то продал. Извините, не сохранить было бы. Деньги я отдам». «Нет, что вы, не надо». Через месяц Татьяна переехала к Роману. Начинался новый период ее жизни. Период счастья и любви. Она просыпалась утром и сразу смотрела на подушку рядом. Не приснилось ли? Впервые она испытывала такое чувство любви, что сама себе завидовала. Даже к мужу не чувствовала ничего подобного. Бориса было жаль, но он остался в прошлом. Знаешь, я благодарна бывшей свекрови. Если бы не она, я не поехала бы в деревню и не встретила бы тебя. Я так счастлива, сказала она одним воскресным утром, теснее прижимаясь к Роману. Помнишь, я говорил, что продал часть урожая с твоего огорода? Деньги я положил в банк, добавил свои. Я же пенсию получаю, как бывший военный. В деревне негде было ее тратить. Еще добавить, продать эту квартиру, и можно купить побольше. Нас ведь теперь двое. Можно мой дом продать, в тон ему сказала Татьяна. Ни в коем случае. В деревне детям самое то. «А у нас будут дети?» – спросила Татьяна, затаив дыхание. «Конечно». Они не стали ждать весенней распутицы и в феврале навестили дом, зашли к маме на кладбище. «Нужно памятник поставить, а то в следующий раз не найдем могилы», – сказал Роман. «Лучше крест. Мама в храм не ходила, но верила в Бога», — согласилась Татьяна. Возвращались домой уже затемно. Домом Татьяна звала маленькую квартиру Романа. В лобовое стекло летел мелкий снег, мелькали перед глазами дворники. Когда попадались встречные машины, Татьяна напрягалась и съеживалась от страха. Вспомнилась авария, гибель Бориса, тот страшный сон. Она с опаской покосилась на Романа. Он вел машину уверенно и ровно.
Ничего не случится. Не Борис стучал тогда во сне, а любовь, поняла Татьяна. Хорошо, когда рядом мужчина, когда можно прижаться к нему, почувствовать крепость его плеча и знать, что между нею и безмолвным ужасом, наползающим из мрака, есть он. Даже если он молчит и лишь неотрывно смотрит вперед. Дорогие друзья, если вам понравилась эта история, подписывайтесь на наш канал, нажимайте на пальчик вверх и обязательно пишите свое мнение в комментариях. Для нашего канала это очень важно. Историю для вас читала Татьяна Орлова. Автор Галина Захарова. Яндекс.Дзен. Живые страницы. А я от всего сердца желаю вам всего самого доброго, крепкого-крепкого здоровья, мирного неба над головой, хорошего настроения и до встречи в следующей истории.